Собственно говоря, по Костроме, э, ну, извините, по первенству до 9, значит, тоже было две заявки. Это, собственно говоря, э, Кострома и э, Крымский федеральный округ представил заявку, конкретно э, город Викпатуре. Вот. Э, ну, честно говоря, в заявке от Крыму ничего не сказано. То есть там заявка вообще не Ну, пожалуй, скажем так, вот по тем вопросам, по заявкам больше как бы не было каких-то там альтернативных вариантов. Значит, я сознательно не говорю про белую ладью, потому что белая ладья это немножко выходит за рамки, хотя это естественно здесь есть, вот, выходит за рамки общего календаря, вы прекрасно знаете о, том, о тех договоренностях, которые подписывал Андрей Васильевич Небелецкий. Ну, вот, поэтому еще раз. Там формат будет ну, международный. И, соответственно, еще раз. Просто быть не может на Следующий момент по календарю я хотел бы обратить ваше внимание. Я хотел бы обратить ваше внимание на два момента. Значит, ну там выделены, значит, он 78 мероприятие называется «Селедецкое лето». Значит, в таком виде, в котором сейчас это существует, это котором не может быть включен в план очень простой причине. территория Тверской области, проводящая организация, должна быть как-то Федерация Тверской области. Это согласно Поддержку Ивановской шахматной федерации в этом году оказывается. в следующем году называется оказывается при проведении двухных плес, вернее грани, видите, в, в плюсе, значит, это пункт 61. Если вы увидите, там написано, да, что в шахматской федерации Иванской области ответственности. Но все прекрасно знают, что Срамская Федерация, еще раз говорю, помогает всем, чем может, и даже немножко Следующий момент, который как бы здесь э, выделен, это, значит, э, ну давайте по порядку, пункт 30. Пункт 30, значит, город Барнаул, первенство Сибирского федерального оборудования, Дима 15-19 лет. -15. Значит, почему выделено 30 октября? Дело в том, что согласно Положение, которые подписываются на Министерство спорта, значит, ведомство федеральных округов проходит жестко в сроке с 1 ноября по 15 января. Значит, в прошлом году, вот, не даст были очень серьезные проблемы при проведении Южного федерального округа. Вот. Дабы избежать в этом Это году. россии во положение, там, кажется, это правда, но есть... тем не менее, правда, то да. есть это увидели, и молодцы, что увидели, то есть этих ошибок в календаре 2015 -го года не будут, по крайней мере, это не будет точно. Может быть, будут еще какие-нибудь, я надеюсь, что нет. Значит, поэтому, коллеги, при организации данного мероприятия, значит, я просто обращаю ваше внимание, что соревнование должно быть, еще раз говорю, сроки жестко, с 1 ноября по 15 -го декабря. Значит, пример тому, вот, например, пример, например, этот год. Значит, казалось бы, удобно проводить с 31 октября э, день приезда, так как это, это пятница. Вот. Значит, но, еще раз говорю, календарь стоит за 1-1 ноября. Поэтому с 1 ноября должны проходить соревнования. Значит, в 15 году, естественно, э, то же самое. Александр Васильевич, да. вот сразу же это подкорректировали. У вас в Пенинском до конца 5 ноября, может быть, поставить 7 ноября, чтобы не было никаких разночтений и вопросов. А здесь э, накладов э, не будет. Я хочу сказать то, что, опять-таки, э, в любом случае, да, сейчас министерство спорта посмотрит, чтобы даже на день не пересекались мероприятия, Вот, но это больше относится к соревнованиям мужским и женским как бы, тема, я еще раз не хочу сейчас тратить ваше время вот, на объяснение, значит, почему календарь подвигается, сдвигается. Вот. В общем, словами могу сказать одно, что как бы, даже один день накладки не допускается. Вот. Но есть возможности, допустим, всероссийские соревнования, международные, он разводить. Вот. И на это как бы ну, к этому относится не просто с пониманием. Поэтому она такой Здесь стоит, понимаете, 1-15 декабря. Ради Бога, вы можете проводить 7-6-6 э, в данном округе? То есть мы даем, как я говорю, полтора месяца. И подальше вы как бы выписываете сроки. А если 31-й день приезда начинается с 1-го? Еще раз. Ну, формально же начинается оно с 1-го. Значит, только манда начинается с 1-го числа. То есть первого должен быть день приезда. То есть положение должно быть написано 1 число. Вы можете, вы можете э, как вы говорите, там неформально людей завести 31, ради Бога. Была что-то в положении, вот, Иванов, здесь. Он, да, он, да. Он, да. Вот Иванов как бы прислал, как вы сейчас да, говорите. Он прислал, у него стоит 31 октября. То есть это положение да, не было подписано. Да, да, и пока он не изменил на 1 ноября. А привозить можно только сейчас начинать возить. Ну, вот. ну, отчетная документация это отдельная тема. Опять я принципе, сейчас не буду об этом как бы, говорить, хотя многих доступов мы лично рассылали, загуляли с просьбой организовывать отчетные таблицы. Вот. Значит, и следующий.